Міністерство юстиції виступило з офіційною підтримкою проведення цього форуму, оскільки неодноразово на багатьох круглих столах зустрічах, робочих нарадах, семінарах і тому подібних заходах, де ми зустрічалися з спеціалістами, які працюють у галузі електронному цифровому підпису, управлінцями, які забезпечують управління в цій галузі, неодноразово ми чули і приймалося Відповідні заяви про те, що є нагальною необхідністю провести такий форум в Україні, тому ми вдячні організаторам за те, що вони взялися за цю справу. Я думаю, що форум, який ми запропонували, пройде дуже вдало, і всі, хто хоче отримати для себе відповіді на ті чи інші питання, які будуть розглядатися на пленарних засіданнях. Почують і отримають Міністерство юстиції, яке також буде приймати участь у цьому формі. Почує всіх представників бізнесу, які працюють в цій галузі, представників державних органів, які також мають стосунок до цієї галузі, про те, які нагальні потреби потрібно вжити Міністерство юстиції, яке виконує функції центрального засвідчувального органу, для того, щоб електронний цифровий підпис в Україні. по-дальшему развивался жвавише. Дякую. Далее я надаю слово Козлову Юрию. Добрый день. Меня зовут Козлов Юрий. Я представляю государственное предприятие информационный центр Министерства юстиции. Наше предприятие в соответствии с нормативной базой Украины в сфере ЦП является техническим администратором Информационно-телекоммуникационная система центрального удостоверяющего органа. Другими словами, это корневой центр сертификации ключей, который формирует и обслуживает сертификаты всех аккредитованных центров в Украине. На обслуживание нашего предприятия находится программно технический комплекс центрального удостоверяющего органа, который, собственно, и выполняет все те функции, о которых я сказал почему наше предприятие принимает участие в форуме как один из организаторов, я могу объяснить тем, что на сегодня в стране в сфере электронно-цифровой подписи, электронного документа оборота назрело ряд проблемных вопросов, которые относятся и к нормативно-правовой базе, и к техническому обеспечению процессов, связанных с электронным документооборотом и использованием электронной цифровой подписи. И именно на этом форуме мы хотели бы эти все вопросы обсудить, прийти, может быть, к какому-то консенсусу, потому как последнее техническое совещание с участниками рынка электронной цифровой подписи, в частности, связанное с обсуждением форматов ЭЦП, в Украине, собственно, проектов этого документа, показали, что на сегодня единого понимания, какими должны быть форматы электронной цифровой подписи, пока нет. Я думаю, что мы на форуме сделаем необходимые шаги вперед для того, чтобы это понимание достигнуть. Кроме того, я думаю, что на форуме будет интересно всем обсудить те инициативы, отдельных органов государственной власти, в частности налоговой администрации и таможенной службы Украины, которая с мая этого года создали свои центры сертификации ключей и, по сути, как задекларировано, начинают выдавать и предоставлять услуги электронной цифровой подписи налогоплательщикам, таможенным брокерам практически бесплатно. Я думаю, что этот момент будет также интересен в первую очередь для участников рынка. Я имею в виду аккредитованный центр сертификации и ключей, которые до этого предоставляли эти услуги э, за деньги. То есть это было частью бизнесов в IT-индустрии. И э, как одному из представителей этой сферы бизнеса, Владиславу Степану, я хочу предоставить слово. Добрый день, меня зовут Степанов Владислав, я руководитель аккредитованного центра сертификации ключей мастер кей компании ArtMaster. Мы являемся генеральными спонсорами на этом ПКИ форуме. Как бы эти проблемы, которые у нас сейчас в стране, касаются в первую очередь и нас в том числе, потому что мы занимаем лидирующие позиции на Украине, у нас центр сертификации работает с 2006 года и у нас более 150 тысяч клиентов, наших подписчиков. Поэтому надеемся, что выйдем на ПК и формы с конкретными предложениями и после этого к нам прислушиваются как Министерство юстиции, так и контролирующие органы. И в стране, как говорится, будет порядок и в, сферу, в сфере ЦП. Спасибо.